Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алиф лам мим. Алиф лам мим. Танзилуль китаби ла райба фихи мир раббил аламин. Писание, в котором нет сомнения, ниспослано Господом миров. Ам якулуна афтарах. بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. Или же они скажут, что он измыслил его. Нет, это истина от твоего Господа, чтобы ты предостерег людей, которым предостерегающий увещеватель не приходил до тебя. Быть может, они последуют прямым путем. Аллаху аллази халака ас-самавати вал-арда ва ма байнахума фи ситтати айямин сумма става аля-ал-арш. Ма лакум мин дунихи мин валийин ва ла шафи'. Афала татазаккарун. Аллах тот, кто создал небеса и землю, и то, что между ними, за 6 дней, а потом возвысился на троне. Нет для вас помимо Него ни покровителя, ни заступника. Неужели вы не вразумитесь? يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Он управляет делами с неба до земли, а затем они опять восходят к Нему в течение дня, который продолжается 1000 лет по тому, как вы считаете. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. Таков ведающий сокровенное и явное, могущественный, милующий. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. Который превосходно создал все, что сотворил, и начал создавать человека из глины. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. Потом создал его потомство из отобранной презренной жидкости. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Потом придал ему соразмерный облик, вдохнул в него от своего духа и даровал вам слух, зрение и сердца. Но как мала ваша благодарность! وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. Они говорят, неужели после того, как мы затеряемся в земле, мы возродимся в новом творении? Но они не веруют во встречу со своим Господом. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Скажи, ангел смерти, которому вы поручены, умертвит вас, а потом вы будете возвращены к своему Господу. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا
فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Если бы ты видел, как грешники опустят головы перед своим Господом. Господь наш, мы увидели и услышали. Пошли нас обратно, и мы будем поступать праведно. Поистине мы обрели убежденность. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Если бы мы пожелали, то наставили бы на прямой путь каждого человека. Однако исполнится слово мое. Я непременно заполню гиенну джиннами и людьми всеми вместе. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Вкусите за то, что вы предали забвению встречу с этим днем вашим. Поистине мы предали забвению вас самих. Вкусите же вечные мучения за то, что вы совершали. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Поистине веруют в наши знамения только те, которые, когда им напоминают о них, падают ниц, прославляют хвалой своего Господа и не проявляют высокомерия. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Они отрывают свои бока от постелей, взывая к своему Господу со страхом и надеждой, и расходуют из того, чем мы их наделили. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Ни один человек не знает, какие услады для глаз сокрыты для них в воздаяние за то, что они совершали. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Неужели верующий подобен нечестивцу? Не равны они. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. Для тех, которые уверовали и совершали праведные деяния, сады пристанища станут угощением за то, что они совершили. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. А пристанищем нечестивцев будет огонь. Всякий раз, когда они захотят выйти оттуда, их вернут туда, и им будет сказано: «Вкусите мучения в огне, которые вы считали ложью». وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Но помимо величайших мучений, мы непременно дадим им вкусить меньшие мучения, чтобы они могли вернуться на прямой путь.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Кто может быть несправедливее того, кому напомнили о знамениях его Господа, после чего он отвернулся от них? Поистине, мы отомстим грешникам. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. Мы даровали Мусе Писание, и не сомневайся во встрече с ним. Мы сделали это Писание верным руководством для сынов Израиля. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Мы создали среди них имамов, которые вели остальных по нашему повелению прямым путем, поскольку они были терпеливы и убежденно верили в наши знамения. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. В день воскресения твой Господь рассудит между ними в том, в чем они расходились во мнениях. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. Неужели их не привело на прямой путь то, что мы погубили до них столько поколений, по жилищам которых они ходят? Поистине в этом есть знамение. Неужели они не прислушаются? أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. Неужели они не видят, что мы пригоняем воду к сухой земле и выводим посредством нее посевы, которыми питаются их скот и они сами? Неужели они не видят этого? ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. Они говорят, когда же свершится этот суд, если вы говорите правду? قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. Скажи, в день суда неверующим не принесет пользы их вера, и не получат они отсрочку. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. Отвернись от них и жди, ведь они тоже ждут.